Аплодисменты, диджейн-турнамент. Пять величайших соусов в истории человечества. Интересно? Смотрите это видео. Сколько раз мы вместе готовили соуса, сколько раз готовили, объясняли, рассказывали. вот. Я в итоге решил выбирать пять этих соусов от Марко Чармейта. То есть от меня вы можете их не только посмотреть, но в том числе и попробовать уже в готовом виде. А где найти? Ну, конечно, ваши любимые сельпончелли. Первый соус. Морской соус. Это какой соус, сделанный из морепродуктами. Из всякие ракушки, миди, кальмары, рыбки. Если сварить спагетти, не сварить лингвины, немножко, немножко это, немножко оливковое масло, и у вас уже будет супер блюдо. Либо у вас есть э, морское блюдо, можете добавлять немножко этого соуса дополнительно морской аромат передавал. То есть это не только для для пасты, для спагетти, это для очень много всего. О -о -о. Соус банетто. это по рецепту моей мамы, пьемонский рецепт э, вот такого кисло-сладкого соуса. Обычно едят с мяса, с сваренное мясо, ну в том числе яйца с жареной курицы, его иногда добавляют в суп, вот что дает передает вот эти все ароматы, можно даже э, добавлять в, в соуса для пасты, старинный рецепт. От этого рецепта произошло э, вот такой более промышленном варианте э, очень известный соус кетчуп. Он сделано из томатной пасты, а это сделано из свежайшей грунтовые помидоры. Как мама. Третий соус. Соус путанеска. Вы, вы помните, как мы это делали, вы с вами делали э, э, спагетти путанеска, было очень вкусно. А теперь вы можете вообще за пять минут сделать то же самое с это уже готовое путанеска. Наполитанский соус, куда входят и капрос, и оливки, и анчоусы, мы взяли все эти ингредиенты и на самое вкусное масло Олью Долива Экстравержины Франчи приготовили для вас это путанец. Это соус, который не только для пасты, можно сделать брускетты и его также добавлять в, это самое, в мясных блюдо, в рыбное блюдо, в куриное блюдо. Очень вкусное. Есть, допустим, сделать из дорада лапутанеска. Вообще. Или э, куриное филе лапутанеска. Это будет бомба. Четвертый соус. Это традиция. Это традиция, которую мы хотим хранить, которую мы хотим преподнести вот так, чтобы, чтобы все понимали, что это такое рагу по-болонски. Рагу по-болонски здесь сделаны э, по эталонному рецепту болонского. Оно отлично э Здесь мы использовали, так же, как во все другие, олиэкстразин олива франчи. Чтобы вы понимали, это один из лучших в мире производителей оливкового масла. Здесь использовали настоящее свежее мясо картелла, то есть вот эта часть, которая используется в традиционном рецепте. Использовали э, ла от Мастро Пауло, который в Мастер делал, вот, со своими руками. Здесь куча всего, и все это вкусно, и получилось вообще идеальный соус для вашей тагателли. Для Многие из этих соусов мы уже использовали, чтобы вместе приготовить величайшее блюдо. Если вдруг вы забыли, какие блюда можно приготовить с этими соусами, вы можете по ссылкам найти эти видео и посмотреть и очень вспоминать. Что за величайшее вспоминание? Для вас ссылки я отберу и оставлю под видео. Пятый соус. Пятый соус это величайший соус, называется плике плак. По рецепту мама. Маштрук это соус из перчиков. В принципе, не острый, но она прекрасна. Она ведет со всем. Это реально универсальная штука. Это можно симпаст, можно делать брускет, можно очень вкусно хлебцы с оливковым маслом, немножко плака вот, вот это сыр немножко такой острый сыр, вообще, или с помидорами, вообще очень вкусно. Добавляйте в любое блюдо. рыбное блюдо, на морепродуктами, можно добавлять на мясо, том любой вид мяса. Это соус, который отдает свой уникальный аромат и вкус каждым вашим блюду. Так что очень рекомендую, очень рекомендую очень рекомендую все эти пять величайших соусов, которые вы можете найти в вашу любимую сельпо. Сельпончини. Спасибо. Муа. Приятного аппетита.